Засверливался примерно так. Перед тем, как начать склеивать перемычку, следующий кирпич, следующий. И все это дело между красным и шамотным всегда должен быть. Сегодня для меня знаменательный день. Подготавливаю перемычку из шамотного кирпича. Она у нас встанет за этой перемычкой вот здесь. Чик, чик. Продел шпильки, все отверстия все совпали. Засверливался примерно так. Один кирпич разметил, просверлил его. И уже по нему начал сверлить все остальные кирпичи. Засверливался вот таким вот сверло по керамике. Перед тем, как начать склеивать перемычку, я кирпичи замачиваю. Склеиваю перемычку. На меркель ее сажу. Шов не сильно толстый делаю, тоненький. Ну и один кирпич склеил, следующий кирпич, следующий. И все это дело пронизываю стало шпильками. Ну, соответственно, смотрю, чтобы было все в плоскости. И здесь снизу уже плоскость есть, ровная доска. Перемычка готова. Склеили ее. Стянули шпилькой и гайками с одной и с другой стороны. Лишнюю шпильку отрезали. Все, сейчас будем ставить на камин. Вот так вот у нас стала перемычка из шамотного кирпича. Между красным и шамотным всегда должен быть зазор, потому что шамотный расширяется не так, как красный, и они с друг другом не должны соприкасаться. Сегодня для меня знаменательный день. Выложил первый ряд кирпича сам. Раньше пилил кирпич, был помощником печника. Сейчас потихоньку начинаю класть кирпич сам, потому что Денис пострадал чуть. Поранил себе руку. Вот он, мой первый ряд
перемычки все сам склеивал, связывал их. Все ровненько, под уровень. В этом месте, где стягивались гайками перемычка, гайками стянули, мы оставили просвет, я вырезал, потому что металл нагреется и, если расширится, может дать трещину в этом месте. Ну, или хватает миллиметра, чтобы образовалась трещина. Поэтому нужно оставлять такие вот просветы между железом и кирпичом. Выложил второй ряд. Здесь так вот выпилы сделал над перемычкой. Все, перемычку перекрыл. Сейчас сверху еще один ряд ляжет. Еще одно кольцо. И все, пора уже домой собираться. Вечереет на улице. Вот они, мои первые 3 ряда. 2, 3. Дело, конечно, идет не так быстро, как у Дениса, моего Шурина-печника. Но все равно идет. В 3 раза медленнее, наверное. Но стараюсь, делаю ровненько. Потом будем шамотное ядро дальше поднимать. Четверг, 23 ноября. Мы продолжаем возводить камин с дровником. Ну, мы, это сложно сказать так. Костю моего напарника потихонечку так курирую, контролирую. Молодец. Потихонечку, но уверенно движется, слава богу. В следующий раз уже будем поднимать. Опа! Внутренность.